Обнаружены легкие ранения. Подобны тем демонам, которые существуют во плоти, но в которых нет света. Thank you.
жизни растаяли, как дым, и кости мои выжжены, как пепел. Так пусть грязь моей души питает огонь, пока ничего не останется от света. Обнаружены легкие ранения. Требуется медпомощь. Они пытаются против ветра. Пусть ангел Божий преследует их. А кто это? Еще одна метущаяся душа? Я присмотрю за тобой. Больше я ничего не могу обещать. Душа? Я присмотрю за тобой. Больше я ничего не могу обещать. Душа? Я присмотрю за тобой. Больше я ничего не могу обещать. Система жизнеобеспечения включена. Душа? Я присмотрю за тобой. Больше я ничего не могу.
Отлично, брат мой. Используй мои ловушки, но смотри, сам не попадись в них. Сзади! В Ревенхолме нужно быть бдительным. Ты лучше, Григорий. Ты уже встречал мою
пасту! Прошу прощения. Пули, это цветочки для тебя. Пусть меня зовут сумасшедший. Есть моя помощь, сила и сила.
Исчерпан. Сюда, брат! Подойди ближе! Ты расшевелил ад! Это мне по вкусу! Вот, у меня есть оружие получше. Тебе пригодится. Лови! Хорошо, держи это в секрете. Вот тебе мой совет. Целься в голову. Они идут. В Ревенхолме нет покоя. Иди, встретимся в церкви. Да будет земля тебе пухом. Come on.
тяжелый перелом. Система жизнеобеспечения включена. Морфий введен. Thank you.
исчерпан. Прекратить твои муки. Твои запасы исчерпаны. Как ты тут оказался, брат мой? Ты не в той части города. Разве я не говорил искать церковь? Встань на путь истины, пока не поздно. Исчерпан.
запас исчерпан. Наконец-то! Я сейчас подниму к тебе люльку. Подожди немного. Терпение, брат мой. Держись, брат. Thank you.
Еще немного, брат. Давай, брат, залезай в люльку. Приветствую тебя, брат. Наконец-то мы встретились. Хвала тебе за то, что смог избежать моих ловушек. Они сделаны человеком, у которого когда-то было много времени. А теперь нет его ни на что, кроме спасения. Я вижу, ты не желаешь оставаться в Ревенхолме. Давай я провожу тебя к шахтам. А что до меня? Пастух должен быть со своим стадом. Особенно, когда стадо стало непослушным. Следуй за мной, брат, и ступай легче, ибо это священная земля. Сюда, брат мой. Зла. Да будет земля тебе пухом! Держись ближе, брат мой! Освободись, дитя! Да, иди ко мне, иди! Идите же! Не я влеку вас, но свет, что сияет во мне. Я не держу на тебя зла. Thank you.
бледное лицо. Успокойся, дитя мое! Дети мои, это я! Следуй за мной! Быстрее, брат мой! Будь ты проклято, дитя! Их слишком много! А где ты, брат? Обрети же истину! Закрой меня, брат! Будь ты проклят! Поторопись, пока я держу ворота! Иди быстрее! Прощай, брат! Боюсь, что отправляю тебя в темное место. Да осветит твой путь светлейший свет! Спаси же свою душу! Thank you.
исчерпаны.
Thank you.